Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы вашему вниманию представляем одну очень интересную печь аккумуляционного типа производства компании Гаврилов и сыновья. Значит, сейчас эта печь находится у нас в салоне, в доме каминов. И, пользуясь этим случаем, хочу рассказать о ней поподробнее, так как она достойна внимания. Значит, первый факт. Печь весит больше 500 килограмм, 560, по-моему. То есть, что это значит? Это значит, что все тепло, которое будет вырабатываться при сгорании топлива, дров, большинство этого тепла сможет накопить в своем корпусе и потом длительное время отдавать его в помещение. То есть, данная печь сразу же решает вопрос длительной отдачи тепла, что почти всегда является проблемой для многих каминов, не сложенных из кирпича, не кирпичных, а стальных и так далее. Значит, это модульный камин, печью я называю условно, потому что это по сути дела камин. Формат остекления у нее 80 сантиметров вертикально по высоте и 40 сантиметров каждая сторона. То есть, сами видите, это полноценный камин. Значит, внутри этого камина, этой топки, футировка из немецкого шамота Holzheuer, как и во всех остальных каминных топках компании Гаврилов и сыновья. В принципе, очагом, ядром данной печи является каминная топка Гаврилов и сыновья. И все преимущества, которые мы уже знаем, присутствуют у топок Гаврилов и сыновья, естественно, присущи и данному экземпляру данной печи. Значит, что еще стоило бы сказать? Высота этой печки 1,65 м. Формат вот этого внешней оболочки 60 сантиметров, 60 на 60. То есть вот такой вот, скажем, геометрический объект высотой 1,65 м и по каждой стороне по 60 сантиметров. И представлена вот эта вот печь, этот камин. Сколько тепла она может сгенерировать? По заявленным в паспорте данным от производителя 6-10 киловатт. То бишь можно говорить, что помещение, если она будет установлена в помещении, условно говоря, до 50 квадратных метров, то она полноценно сможет обогревать и длительное время отдавать тепло. То есть, в принципе, у меня еще нету точных замеров. Это новый экземпляр, это новинка в серийном ряде Гавриловых. То есть у меня замеров с объектов еще нету, но я, так сказать, предполагаю, что теплоотдача от данной печи будет практически всю ночь, условно говоря. Если вы ее протопили в 9-10 часов вечера, то часов до 3-4 ночи она будет в любом случае излучать тепло. Вот, что еще хотелось бы сказать. Гарантия на печь 5 лет. Это касается в основном корпусных деталей, то есть под гарантию, как обычно, не распространяется гарантия на стекло и на шамотные детали, но это, в принципе, стандартная ситуация. То, что со временем может изнашиваться просто в естественном процессе. Стоит отметить, что диаметр дымохода у данной печи 200, то есть подключение через дымоходный канал диаметром 200 мм. С печкой идет вот такая вот добротная рукавица замшевая. Видите, значит, гарантийный талон. Вот этот в таком футлярчике, в котором есть еще разжигатель для первого розжига. Значит, печка подового горения, в ней нету колосниковой решетки. Печка имеет внешнее подключение воздуха. В общем, все, что необходимо для комфортной эксплуатации данного камина, в ней присутствует. Рекомендую, обращайтесь в Дом каминов.